Всем привет! И сегодня мы рассмотрим, что же такое Silent Block. Ответ в самом названии, от английского слова тишина. То есть Silent Block — это тихий шарнир, который работает на уменьшение толчков и вибраций. Плюс обеспечивает лучшую плавность хода. Кроме того, Silent Block рычагов, особенно передних, влияет на управляемость автомобиля. Silent Block он состоит из обоим и демпфирующей проставки. Демпфер может быть резиновый или из полиуретана, может быть наполненным масляным или гидравлическим. Мы в тягах передних будем использовать, и они там изначально использованы, гидравлические сайлентблоки. Особенностью в том, что там внутрь вместо масла под давлением закачана жидкость. Во время движения жидкость перемещается внутри сайлентблока и создает гидравлическое сопротивление, которое поглощает энергию ударов от движения автомобиля. И в данных рычагах это решение более эффективно, чем простой резиновый сайлентблок.